Белла, Проша, у нас с папой сегодня выходной. Давайте проведем этот день вместе. Ура! Да! Чем мы сначала займемся? Мы одолжили в библиотеке книгу по финансовой грамотности. Будем вместе ее читать. Да! Давно мы вместе не читали книгу. Да, я поближе сяду. Мы прочитаем тему «Как научить детей считать деньги». Хорошая тема для обсуждения. Проша, Белла, вы уже знаете, что такое деньги. Да! Давайте вспомним, почему именно рублями называются деньги нашей страны, России. Я знаю, вы нам про это читали. Рубль произошло от слова «рубить». Раньше людям приходилось рубить металлические слитки, чтобы получить более мелкие денежки. Правильно. Это и были первые монеты, которые со временем стали делать круглыми. Круглые монеты удобнее. Дети, посмотрите на эти изображения монет. В России выпускаются монеты, копейки и рубли. А вот монеты рубли. 1 рубль, 2 рубля, 5 рублей, 10 рублей. Монета имеет две стороны. Сторона, где изображен двуглавый орел, называется аверсом, а сторона с изображением числа номинала – это реверс или решка. Я видел в фильмах, как подкидывают монетку на удачу и спрашивают, орел или решка? Да, двуглавый орел – это аверс, а сторона с изображением числа номинала – это реверс. А номинал, что это такое? Номинал – это стоимость денежной купюры или монеты, которая наносится на купюру и на монету. А вот на этой странице показаны бумажные деньги. Их называют банкноты или купюры. Вот это рубли, российские деньги. Как вы видите, они бывают в виде бумажных денег, которые называют купюры или банкноты, и металлических круглых. Это монеты. Разный номинал нужен для того, чтобы деньгами было удобнее пользоваться. Если хочется купить товар с высокой ценой, удобнее рассчитываться крупными купюрами. А если товар дешевый, то можно использовать монеты. Из разных монет и купюр получаются разные варианты оплаты. Пользуясь различными монетами и купюрами, мы, как из кубиков в игре Лего, можем сложить разную цену. Так удобнее расплачиваться за покупки. Слушайте, вот как работают разные деньги при покупке. Например, если тетрадь в клеточку стоит 5 рублей, мы можем использовать для покупки деньги разного номинала. Одну монету номиналом 5 рублей, 5 монет номиналом 1 рубль, 2 монеты номиналом 2 рубля и одну монету номиналом 1 рубль. Если мы дадим продавцу купюру большего достоинства, например, 10 или 50 рублей, тогда продавец даст нам сдачу. Здорово, я понял. Молодцы! Слушайте дальше. Вот пример. Набор карандашей стоит 200 рублей. Скажите, какие купюры и монеты мы можем использовать для покупки карандашей? 4 купюры по 50 рублей, 2 купюры по 100 рублей, 2 купюры по 50 рублей и 1 купюру по 100 рублей. Проша, позволь дальше я отвечу. Да, конечно. Значит, 5 монет по 10 рублей, 1 купюру 50 рублей и 1 купюру 100 рублей. Правильно, молодцы! Еще можно дать продавцу купюру номиналом 500 рублей и попросить дать сдачу купюрами номиналом 100 рублей. Тогда сколько мы получим сдачи? 3 купюры по 100 рублей. Молодцы! Уметь правильно считать деньги очень важно. Это необходимо каждому человеку. Совершая любую покупку, даже самую мелкую, нужно посмотреть, какие деньги есть у тебя в распоряжении, то есть в кошельке, и как собрать из них необходимую сумму для покупки. Если ты даешь продавцу сумму, которая больше стоимости товара или услуги, то нужно посчитать размер сдачи. Это значит, нужно понять, сколько денег тебе должны вернуть. Возьму с копилки деньги с разными номиналами и потренируюсь на них, чтобы научиться быстро собирать нужную сумму.
чтобы в магазине за нами очередь не скопилась.